Всем привет, меня зовут Радченко Александр. Я хочу показать вам функцию, как поменять стандартную мелодию звонка на HTC Mozart. Значит, смотрите, предварительно нам нужно скинуть мелодию с компьютера через программку Zune и предварительно поменять и поставить ее в рингтоны, чтобы она добавилась на наш телефон. Значит, в настройках, там, где у нас мелодии и звуки, смотрим и видим мелодия звонка. Вот. И есть стандартные мелодии звонка Windows Phone. И когда мы скинем предварительно мелодию, она у нас будет отображаться с самого верха. Вот она у нас и есть. Вот мы сейчас включим ее. Вот и все. Всем спасибо.